Кстати, у нас сломалась микроволновка под названием Мюстери. И проблема, короче, вот такая. Сильно гудела и не грела. Мы открутили вот крышку. И вот какие болты. Вот, мы купили. У нас... это не то. Вот. У нас сломался вот магнетрон, вот трещина. И мы купили новый. Сейчас мы будем его ставить.